Сначала разберем, почему стоит доверять этому методу. Вибрация и резонанс. Эти два принципа лежат в основе звукотерапии. Все в нашем мире вибрирует на определенной частоте, включая клетки нашего тела. Звукотерапия использует контролируемые звуковые волны для воздействия на эти естественные вибрации, стремясь восстановить баланс и гармонию в теле. Второе. Воздействие на тело. Звуковые волны, особенно низкочастотные, способны проникать глубоко в ткань, стимулируя кровообращение и лимфодренаж. Это помогает телу эффективнее удалять токсины и обеспечивать клетки питательными веществами, что ускоряет процессы восстановления.